Начинаю я в этот раз не с заднего плана, а с переднего. Я порассуждал свои действия и решил начать с переднего плана. Хотя бы потому, что передний план уж очень много заслоняет задний. Розовый и охра-желтая. Довольно сухо набираю, то есть я не смачивал хвост, как я частенько делаю. Опять же, для того, чтобы вот эту мазочность употребить в удобной формуле. Густо не набираю, часто, видите, даже просто припачкиваю. Следующий крупный кусок – это розовый, черный, охра. Вот с середины вниз. Достаточно глубокий цвет. Ультрамарин, разбел ультрамарина с розовым. Помигивает в этой воде. Изумрудная, плюс к этому замесу, изумрудная с охрой. Чуть-чуть с черной. Плюс охра к изумрудной и к тому замесу, который был в передний план. Сначала его темное проявление.
И теперь изумрудную с охрой. Охра желтая у меня. Ниже середины, чуть-чуть ниже середины проходит зеленый ковер травы. Сразу его слишком ярко не буду давать, чтобы он не съел мне передние листья березы. Островочек. Черный розовый. Сюда в середину формата смотрит. Отдельные тоненькие веточки. Ультрамарин. Разбел ультрамарина с розовым. Набрасываю множество колебаний на воде. Это отражается небо. Не намного оно светлое, не намного светлее отражение темного задника. Мазок несколько лодочный, то есть с эффектом провисания.
чуть деликатнее прикасаюсь. На этой границе. Просветы неба. Пока только обозначиваю, не тороплюсь полностью решать этот вопрос. Изумрудный черный. Немного белил. Охра сама в дороге подмешивается.
Так, и немного под листья на переднем плане. Чернявенькие мазочки. Розовый, черный. Или синий, розовый. Чернявенькие мазочки теневых. Не под все, но под те, кто сильно оттопырился от земли, создали под собой тень выразительную. И даже если они там не сильно так видны на картинке, на фотке, но посмотрите, с ними как-то более нарисовано, а стало быть, как бы художественно. Хотя они и так достаточно естественно валялись, но так еще и художественней. Так, ну и по-моему все. Прошу любить и жаловать. Такой нежный осенний пейзажик.